Оглушить бы их трехпалым свистом в бабушку и в Бога в душу. Извиняюсь. Практика. Нижней губой мы должны перекрыть зубы, закрыть их, нижние, соответственно. Натянуть улыбку. То есть вот прям вот сделать, да, натяжение, рот использовать, наш речевой аппарат. И верхняя губа, мы про нее вообще не думаем, она, мне кажется, должна лечь сама. Вот. И дальше я вам советую язык вот, чтобы он погулял возле зубов и потолкать воздух. Воздух должен проходить между языком и передними зубами. Вот. И язык где-то гуляет, не выходя за передние зубы. И да, языку помогает встать именно туда, куда нужно. Вот как раз натяжение уголков рта. Что еще? Наверное, да, первым упражнением таким не стоит, наверное, искать вот этот вот звук, который вот сразу будет таким хлестким таким вот. А нужно поискать вот это вот, когда вы поймаете этот поток, нужно половить этот поток языком. Языком. А именно повибрировать языком между передними зубами. Да, вот попускать туда воздух. И, естественно, сила звука, она исходит от того, чем сильнее вы выбрасываете воздух, тем он звонче. Ну, это логично. Знаете, я хотела сказать еще, в чем плюс навыка свиста у девочки. Вот она когда свистит, вдруг что? На улице никто никогда не подумает, что это может свистеть 40-летняя женщина, и на нее никогда никто не подумает. Вот. И как это не скинет на нее эту легкую шалость и хулиганство, а будет искать какого-нибудь парня или мужика. Что ж, начнем. Господи, как говорится, прости.